Смотрите, какое здесь большое эхо! Эй, привет, друзья! Подпишитесь на канал Алисы и поставьте лайк. И помните, не забудьте. Perfect. Смотрите, какой огроменный дуб! Прям как в лукоморье. В лукоморье дуб зеленый, золотая цепь на нем. И кот. Уважаемые посетители, этому дубу больше 300 лет. Он живой свидетель нашей истории. Какой большой! Смотрите, вот тут замок. И смотрите, какие у них на перилах чаш. Пойдемте, я вам их поближе покажу. Вот. Вот, видите, какие чаши красивые. Птичка. Я была там, а теперь я тут. Perfect. Сейчас мы находимся возле чаши. Вот чашка. Вот такая вот чашка. И мне как бы здесь нравится в парке, но здесь не хватает веселья. Пойдемте исследовать дальше парк. А еще посмотрим, есть ли здесь действительно веселье. Люблю гулять в парках, потому что тут можно спускаться по вот таким перильцам, ну, вот этим тропинкам, и можно гулять, дышать свежим воздухом. Меня чуть-чуть ветками зацепило. Зацепила меня, ослепила меня, на пороге довела, А любви не ждала, зацепила меня, соблазнила меня. Ой, смотрите, с античные скульптуры. Вот. И тут. Они во всех стенах. Я поняла, чего я хочу. Я хочу трдельников. Пошли за трдельниками. Давно уже белок не видела. Убежала. Осторожно, белки. Что, здесь белки должны нападать, и все люди их боятся? Да ну! Смотрите, какой ослик хороший. Вот. Пойдемте поближе. А можно погладить?
площадка, год туда. Perfect. Perfect. Смотрите, сколько у нас вверх. И новая башня вот. Полного счастья, море, песочек, солнышко. И в Петербурге это все есть. По всей видимости, мы нашли зоопарк. И тут павлины вообще. Павлин, ты попал на YouTube. Что за YouTube? Кто сказал YouTube? Вот это вот девочка павлин. Вот это девочка павлин. У нее не такой красивый хвост. Вот девочка павлин. Она серая, коричневая. Не очень красивая. А еще тут зайчики есть. Зайчики. Ми-ми-ми-ми. Фазан охотничий. А вот тут фазан королевский. А тут фазан серебристый. А тут фазан алмазный. Фазан золотой красный. Все же. А вот фазан желто-лимонный. Вон какой красавчик. Как настоящий лимончик. Наконец-то мы дошли до Трдельничной. А можно два трдельника с нутеллой? Главное, чтобы съесть его, пока белки не взяли.